Двигатель объемом 1,6 литра Mitsubishi 4A92 собирается на заводах японской компании с 2010 года. Чаще всего владельцы жалуются на масложор по вине износа колец или колпачков. Масляное голодание сильно сокращает ресурс шатунно-поршневой группы мотора. Невысокой надежностью тут обладают некоторые компоненты системы зажигания. После 100 тысяч километров встречаются течи сальника коленвала и растяжение цепи ГРМ. Гидрокомпенсаторы не предусмотрены и зазоры клапанов приходится регулировать. На этом у меня все. Буду вам очень благодарен за подписку. Если же вам известны другие слабые места мотора, то поделитесь в комментариях, возможно именно ваш отзыв поможет кому-то при выборе авто.